Начинается ветер, и большие деревья шумно встряхивают плечами, прогоняют последний сон. А простыни на веревках громко хлопают и полощут. Кажется им, что они паруса. Я подумал, что хорошо бы сделать парус из этих простынь и поставить его на лодку. Только мне не дадут. Взрослые думают, что без паруса жить можно, а без простынь нельзя никак.